Сейчас покажу, что я еще ни разу не видела. Возможно, кто-то это видел. Я на самом деле не видела. Это что? Кто-то может предполагать, что это такое? Можно, конечно, догадаться. Да, так выключается свет. Включается и выключается. На самом деле я такой выключатель вижу впервые. Очень интересно. Не знаю. Для кого-то, может, это не впервые, но я, честно, вижу впервые такой выключатель. Картина, которая оказалась все-таки репродукцией, к сожалению. Но эта репродукция по картине, автор 1864 год, Х. Фекершерк. Похоже так. Возможно, немножко неправильно что-то почитала. Так, попытаюсь просто еще увеличить. Фекершерк. Ну, наверное. Скорее всего, Фекершерк. 1864 год. Типичный норвежский пейзаж. Из серии «Интересности в доме». Это обед на небоскребе. Фотография сделана в 1932 году неизвестным фотографом во время строительства РЦА Болдинг, который являлся частью Рокфеллер-центра. Здесь написано об этом. City Lunch, Rockefeller Center. Я не очень хорошо произношу английский, но суть — обед на небоскребе. На фотографии 11 рабочих, которые читают газеты. Некоторые кушают, сидя на балке на уровне 69 этажа. И высота более 200 метров. Да, очень бликует, к сожалению. Я думаю, очень это известная репродукция. Не репродукция, а снимок.